Медитация называется «Избавляемся от кашля, отпускаем кашель». Кашель – это такая проблема, которая одновременно является и социальной, потому что в людном месте кашлять не очень-то приятно. Хотя все делают вид, что никто не замечает, но все равно многие люди обращают на это внимание. Вот. А кроме того, это является определенным страхом, потому что связано с легкими, с бронхами, и неизвестно, как оно повернется вообще для здоровья. Но также бывает кашель, который не связан с простудой, а, например, астматический кашель или же сердечный кашель, который возникает при определенных волнениях. Надеюсь, что у вас ни у кого такого нету, и, Господи, помоги, чтобы этого не было. Вот. А сейчас предлагаю еще раз устроиться поудобнее, выключить звуки мобильных телефонов, как это сделаю сейчас я, по максимуму отключить все мешающие посторонние звуки и начать расслабляться. Для этого будем начинать расслабляться с пальчиков ног. Мы чувствуем свое тело. Каждое расслабление переносит по-разному. Кто-то может плакать, кто-то может смеяться, кто-то может взгрустнуть, кто-то наоборот расслабиться полноценно и может заснуть до завтрашнего утра. И это будет очень хорошо, потому что глубокий сон – это является и очисткой одновременно, и отдыхом, снятием усталости и прочих других необходимых функций. Регулировка происходит во сне. Вот, поэтому все реакции являются правильными, нормальными, естественными. Также хочу обратить внимание, что, возможно, возникнут звуки лая собаки, капли воды или шум закрывающейся двери. Все это является нормальным, естественным, жизненным. Еще больше углубляет вас в расслабление. Ты чувствуешь свое тело. Тело прекрасно. Оно неповторимо, как Вселенная. И тело начинает расслабляться. Удобно устроенные ножки, ручки, головка. Расслабляются пальчики ног. Возможно, им захочется подергиваться, пошевелиться, чтобы сбросить накопленную усталость. Все-таки на них такая важная функция накладывается, с них идет расслабление. Они запускают волну расслабления, и она захватывает ноги, захватывает голени, тепло, уют, спокойствие разливается по твоему телу и поднимается выше, охватывая прекрасные колени, неповторимые формы твоих бедер, упругие, сильные, эластичные. Сейчас они расслабляются. Телу становится хорошо. Твоим ногам хорошо, комфортно, тепло. Обволакивающее тепло расслабления поднимается выше,
охватывая и разливаясь в ягодицах. Ягодицы теплые, волна расслабления переливается в половые органы. Прекрасные половые органы, которые совершенны и дарят неповторимое наслаждение, которое не может подарить никакой другой орган в твоем теле. За что отдельная благодарность половому органу, благодарность и любовь. Спасибо. И дальше волна тепла и расслабления переходит в твою спину, поясничку. Поясница расслабляется. Расслабляется каждая мышца, каждый участок спины. Выше, больше, глубже, теплее, уютнее и комфортнее. Вот так. Именно так. А расслабление перетекает со спины в бока, в неповторимые формы твоих боков, которые прекрасны, изящны, грациозны, теплы, расслаблены, мягкие бока, такие приятные и неповторимые. Волна расслабления из боков перетекает в животик. Тепленький, расслабленный, мягенький животик, который в своем правильном ритме переваривает все, что ты кушал за день, неся в каждую клеточку твоего организма питательные вещества, которые являются двигателем твоего тела. Но не только, конечно, это составная часть движения. Туда входит энергия и много-много чего другого, даже неведомого человеку, потому что человечество любит изучать физику, еще много чего неопознанного в нашем теле механизмов. И все они работают правильно, четко, гармонично, в необходимом здоровом темпе. Все настраивается четко, так, как нужно, именно твоему телу, неся с собой здоровье, комфорт, удовлетворение, расслабленность. А волна расслабления из теплого, уютного животика, который сейчас я мысленно поглаживаю, пощекачиваю даже, перетекает в грудь, наполняя грудной отдел твоего тела. Расслабляется грудная клетка. Дыхание делается плавным, свободным, спокойным, правильным.
Глубокий вдох, выдох, вдох, выдох. Вот так, плавно и легко, глубже в расслаблении, глубже в спокойствие, глубже в энергию равновесия, гармония, тепло, телу хорошо. А сейчас волна расслабления, тепла, равновесия плавно перетекает в плечевой отдел твоего тела. Плечики расслабляются, возможно, они опускаются, а возможно, захочется передернуть, а возможно, они тихо и мягко лежат там, где ты находишься. Твое тело отдыхает. Оно расслабляется, но ты четко и ясно слышишь мой голос, и тебе приятно. Приятно, комфортно, уютно, спокойно. Тебя не отвлекают посторонние шумы, которые могут возникнуть. Ты расслаблена. Тепло и приятное ощущение с плечевого отдела переходит в твои замечательные ручки. Ручки расслабляются, наполняясь приятным теплом, гармонией, покоем. Пальчики спокойно отдыхают, возможно, подергиваются иногда. Но ты чувствуешь, как тебе хорошо. Тело вроде бы становится невесомым, и в то же время ты четко и ясно слышишь мой голос. Расслабляются мягкие ладошки. Самая труженица, самая умелица, самые хозяйственные ручки на свете, твои помощнички, сейчас отдыхают и расслабляются. Всему нужен отдых. И ты продолжаешь расслабляться. Расслабляется твоя шейка, неповторимая, мягкая, в то же время такая надежная и уверенная. Великолепная шейка, которую так приятно иногда украшать ожерельем, и грудь тоже в этом участвует в процессе. Шейка расслабляется, все хорошо. Ты чувствуешь, как тепло, будто бы одеялом или приятным движением, как будто бы теплой воды или теплых других приятных вещей. Рук, например, оглаживает, охватывает все твое тело, а тело все глубже и глубже расслабляется. При этом ясно слышу мой голос. И дальше расслабляется макушка, кожа головы, великолепные ушки, которые дарят тебе счастье слышать,
Они расслабляются и отдыхают сейчас, хотя четко и ясно улавливают мой голос. Великолепные, правильные, индивидуальные, только тебе присущие черты твоего лица расслабляются. Расслабляется кожа лица, веки опущены, носик, прекрасные губы. Все такое неповторимое, созданное Творцом, как будто бы он писал прекрасную картину. Все линии плавные, там, где надо, заостренные, такие круглые, разные. Это прекрасно, ты прекрасна. Ты гармонично, прекрасно, целостно, как Вселенная. Расслабляется лоб. Морщины, которыми ты привыкла выражать свои эмоции, разглаживаются, потому что все отдыхает. И тебе хорошо, приятно. Можно сказать, что бархатно. Бархат, спокойствие, бархатист, комфорт. Но ты четко слышишь мой голос, и тебя не отвлекают посторонние звуки, которые, возможно, могут возникнуть. Потому что ты знаешь, что все хорошо. И там, где ты находишься, все комфортно, спокойно и естественно. Тебе хорошо. Расслабляются и наполняются здоровьем и силой твои прекрасные волосы. Энергии равновесия начинают струиться по волосам, восстанавливая и улучшая их внешний вид. Волосы сверкать начинают. Через несколько дней ты увидишь, как они сияют здоровьем, положительными энергиями и силой. А сейчас энергия расслабления окутала все твое тело. Тебе хорошо. Сегодняшняя медитация, она направлена на то, чтобы кашель прошел, покинул твое замечательное тело. Дыхание делается ровным, свободным, плавным. Ты представляешь, как будто бы я натерла тебе на терке имбирь, самый лучший. Я его помыла предварительно, очистила чистыми руками на новой доске, новой теркой, чистой. Натерла тебе заботливо ложечку имбиря и налила в прозрачную, может, фарфоровую или твою любимую чашку горячей травки, ромашки, которую тоже заботливо заварила в чайнике. Именно для тебя, с мыслями о твоем выздоровлении. И вот твоя любимая чашка, или та, которую ты себе представляешь, стоит на столе свежезаваренной ромашкой, идет пар, порог такой плавный из нее. Тебе хочется улыбнуться от того, что ты чувствуешь заботу о себе. И вот в имбирь, ложечку имбиря я тебе
предлагаю пиалку самого прекрасного и самого свежего, деликатного, заботливо собранными пчелками меда. Возможно, он будет текучий такой, а возможно, он будет прозрачный, как янтарь. Я не знаю, тебе виднее. Но точно, что я знаю, это волшебный мед и волшебный имбирь, который поможет тебе избавиться от кашля. И вот я смешиваю заботливый мед с имбирем для тебя в твоей ложечке, в любимой ложечке. Желательно столовой ложечке. Ты знаешь, что имбирь очень-очень печет, и поэтому я уговариваю тебя, говорю, моя хорошая, надо. Немножечко попечет во рту, но зато он согреет тебя изнутри, и кашель пройдет. Тебе тепло сейчас, комфортно и уютно. Горячий чай, который наполнен энергией восстановления, энергией равновесия, энергией здоровья, непременно сильного сибирского, вот как говорят, здоровья, наполнена каждая капелька заваренного мной для тебя ромашкового чая. Уют, доброжелательность, дружелюбие, комфорт. И тебе хочется съесть немножечко имбиря. Знаешь, ты можешь есть не целую ложку, потому что он очень-очень пекучий, а понемножечку. Прихлебывать чай вместе с имбирем и медом. И вот ты это делаешь, и первое ощущение во рту, как будто бы его очень-очень горячо, очень-очень печет. Ну, потерпи немножечко. Это необходимо для выздоровления. Волшебный мед с волшебным имбирем делают свою работу замечательно. Они поступают в твой организм, полностью избавляют тебя от кашля. И это происходит так плавно, органично и незаметно для тебя, что ты удивляешься сама этому и в то же время радуешься. И ты чувствуешь, как тебе начинает даже становиться жарко, потому что имбирь и горячий чай, они согревают изнутри и будут греть тебя всю сегодняшнюю ночь, выгоняя кашель. Уходи, кашель, уходи навсегда, безвозвратно уходи туда, во Вселенную, там, где с тобой высшая сила разберется и превратит тебя в положительные необходимые энергии, а твое тело наполняется здоровьем, приходит равновесие, приходит нормальное состояние, дыхание ровное, свободное, волны тепла, даже горячести, я бы сказала, от горячего чая с имбирем и медом прокатываются по твоему телу, уходят в землю, унося с собой болезнь. А ты положительная, здоровая, мягкая, спокойная, выздоравливаешь. Выздоравливаешь здесь и сейчас. Возможно, потребуется еще какой-то небольшой промежуток времени, но имбирь с целебным медом, волшебным чаем помогают тебе, согревают тебя, забота о тебе, внимание, мысли окутывают тебя дополнительной энергией, придавая сил, придавая здоровье. Ты понимаешь, что ты здорова,
расслабленно, спокойно. У тебя все получится, получается. Ты успешна, отличная хозяйка. Самое главное, ты любишь себя. И я люблю тебя как божественное творение. Ты само совершенство, моя хорошая. Горячий чай, даже жарко, забота и все хорошо, уют, мед. Может быть, пламя свечи, может быть, цвет желтый от лампы приносит тебе еще больше равновесия. Дыхание выравнивается, свободное, плавное. Кашель ушел, кашель отступил, кашель растворился в небытии. Для закрепления эффекта предлагаю попарить ножки еще 3 минутки. И для этого я наливаю горячую воду в тазик. Я сегодня с тобой поухаживаю, моя милая. Подарю тебе чуть-чуть своего тепла, заботы. Надеюсь, что тебе это приятно, потому что это бескорыстно, просто так. И я наливаю в замечательный тазик, это волшебный тазик, горячую воду. Да, моя милая, надо потерпеть, она будет достаточно горячей, не обжигающей, но горячей. Высыпаю туда пакетик горчицы, маленький, совсем маленький, 2 или 3 грамма. Из горчичника разорву горчичник и вот одну ячейку высыплю туда, в тазик. Еще добавлю туда ароматическую соль, возможно, твое любимое масло ароматическое. И непременно добавлю лепестки роз. А вот они будут так плавать и щекотать твои ножки. Тебе от этого делается еще лучше, теплее. Вот, моя хорошая, вот тазик, давай свои ножки. Мы их поставим в этот тазик, вот так. Нет, нет, надо потерпеть, не отдергивай ножку. Вот. Ножки в тазике, ты чувствуешь даже мурашки немножко от горячей воды. И эти мурашки, они приятные тебе. Согревающее тепло из горячей воды, с горчицы начинает благотворно влиять на все точечки в ножках, в ступнях, давая тем самым импульс для выздоровления, для полного выздоровления твоего тела, для твоего замечательного, индивидуально неповторимого тельца. Энергия тепла, расслабления, заботы согревает тебя. Ножки пощекачивают лепестки роз, которые колыхаются от волн, которые ты создаешь своими ножками. Лепестки роз налипают на твои щиколотки. Можете закрутиться ножку, поднять немножко выше, чтобы как будто бы бархатные туфельки из лепестков роз сделать себе. Все является правильным, естественным и нормальным. Тебе хорошо. Сейчас тебе хорошо. И этот волшебный тазик с волшебной водой дарит тебе живительную энергию, выздоровление, нормализации всех процессов жизнедеятельности организма.
Возможно, будет выходить ненужная мокрота из бронхов, но точно все восстанавливается в бронхах. Нормальные, естественные для тебя нормы приходят. Легкие здоровы, бронхи дышат плавно, спокойно, в естественном для тебя ритме, здоровом и нормальном. Все происходит так, как должно происходить именно у тебя, моя хорошая. Хорошо, тепло, спокойно. Вода не остыла, нет. Такая же горячая, как и была, я слежу за этим. Подливаю из чайника заботливо тебе сбоку тазика, чтоб не обжечь ножки. Горячие водички. Так хорошо. Вот так. Но сильно долго в этом тазике оставаться нельзя, потому что он сильнодействующее средство, волшебное. Поэтому я достаю чистое, только что прокипяченное и выглаженное, хрустящее, такое махровое полотенце большое. И тщательно растираю твои замечательные ступни, ножки. Достаю волшебные чулочки, носочки вязаные. Но это такая мягкая шерсть, которая не вызывает ни почесывания, ни аллергии, ничего, потому что это волшебная шерсть, собранная специально, выращенная для этого собак, которые живут в Лапландии, и поэтому у них очень много шерсти. Это собаки, которые служат у Деда Мороза, когда катают его по окрестностям Лапландии. И вот они специально для тебя прислали эту шерсть, которая лишняя была, их просто подстригли на лето. Вот, и сделались. Дед Мороз связал носочки для тебя, такие, как ты всегда мечтала. Возможно, они будут с узорами, а возможно и нет. Но на твои распаренные, горячие красные ножки после горячего тазика я надеваю заботливо носочки, аккуратно, чтобы не было больно. Носочки мягко охватывают твою ножку, продолжая энергию согревания себя, вот, вот вырабатывать даже. А может быть, это из-за того, что ножки и так теплые, так кажется, я не знаю. Но знаю точно, что тебе сейчас легче, тебе хорошо, спокойно, теплые ножки, прячь их под одеяло, вот так. Я оберну тебя еще заботливо одеялом и скажу: поправляйся, моя милая, кашель ушел, тебе хорошо, ты согретая, и все в порядке. А сегодняшнюю медитацию мы будем плавно заканчивать. Если тебе захочется, ты можешь ее прослушивать снова и снова, и она больше и больше будет приносить тебе пользы. И тебе хорошо сейчас, ты поправляешься, а возможно уже поправилась. И точно кашель ушел, точно ты дышишь спокойно, плавно, хорошо, ты угрелась. И, возможно, будешь спать тогда утра. Я не знаю, возможно, проснешься, чтобы попить еще вот в реальной жизни чайку горячего. Возможно, даже с имбирем, если у тебя дома есть, и с медом, уже в реальности. Но я точно знаю, что после этой медитации ты будешь чувствовать заботу о себе, возможно, которой тебе так давно не хватало, возможно, с самого детства, я не знаю этого тоже. Но я тебе дарю эту заботу,
Самое наилучшее пожелание выздоровления, здоровья, сил, крепости, энергии. И предлагаю начать возвращаться в свою реальность, в свое замечательное тело. А тем, кто хочет поспать до утра, это не касается. А тем, кто будет сейчас еще продолжать какую-то деятельность вечернюю, предлагаю слышать мой голос сейчас ясно. Я буду считать до 3, 1. Тебе хочется потянуться, как это делаю сейчас я. Возможно, хорошенько потянуться. Возможно, зевнуть. Я не знаю, как тебе хочется. Все правильные реакции. 2. Ты возвращаешься в эту реальность. Может быть, захочется подергивать плечами или встряхнуть свое тельце. Возможно, ты улыбаешься, я не знаю, но думаю, что тебе хорошо и уверена даже в этом. 3. Ты возвращаешься в эту реальность, в свою реальность, свое тело здесь и сейчас, отдохнувшая, выздоровевшая, полная сил и энергии, и у тебя все хорошо. Спасибо большое за медитацию, что ты была со мной. Слушай еще и еще, если тебе будет это приятно и полезно. Пока!